Аномальная жара в Башкортостане сменится аномальной непогодой. Об этом предупреждает Республиканское управление МЧС России. Прогнозируются дожди в отдельных районах с грозой и градом. Порывы ветра будут достигать 20 метров в секунду. Ухудшение погоды продлится ориентировочно до вечера 15 мая. Температура воздуха ночью 12-17 градусов тепла. По северо-востоку существенное похолодание. До 7 градусов, днем 20-25. По северо-востоку до 15. Кроме того, ожидается ухудшение видимости из-за тумана на расстоянии до километра. Экстренные службы рекомендуют воздержаться от похода на улицу, так как интенсивный ветер может стать причиной падения деревьев или каких-либо конструкций.